Здравствуйте, я Делиева Наталья, директор театра «Маски», который включает в себя знаменитую комик-труппу «Маски-шоу», театр под названием «Дом клоунов» и кинотеатр артхаусных фильмов «Маски». Наш театр уникален. Мы содержим его только своими силами, и это нелегко. Я знала, что в США все театры в основном коммерческие и государством практически не поддерживаются. Поэтому с большим интересом отчасываюсь информацией о стажировке под названием «Театры и музеи» как стимул экономического и демократического развития общества. Организованы в США в штате Мичиган в августе 2010 года. Она произвела на меня неизгладимое впечатление, придала сил и добавила уверенности в себе. Из американского опыта я узнала, что экономическому росту и демократическому развитию театра способствуют 5 факторов: волонтерство, членская база, образовательные программы, фестивали, продуманный законами меценатстве и театре. По возвращении на родину я стала работать в этом ключе. И уже через полгода все мои цели и задачи воплотились в жизнь. Единственное, чего я не могу изменить, это законодательная база. Я постараюсь кратко, как в убыстренной съемке сериала «Маски-шоу», рассказать о наших последних достижениях. Итак, волонтерство и благотворительность. Сейчас в нашем театре нет ни одного детского спектакля, на котором бы на благотворительной основе не присутствовали дети-сироты и дети-инвалиды. Я привлекла студентов-волонтеров. Мы в шутку прозвали наших добровольных помощников поводыри клоунов. Они с радостью поддерживают нас, особенно помогали на фестивале. В театре и кинотеатре я ввела клубные карточки, дающие право на получение скидки в театральном арт-кафе и скидки на билеты. Мы сообщаем о предстоящих мероприятиях по электронной почте. Кроме того, обладатели клубных карточек имеют право на бесплатное посещение акций, организуемых для членов театра. Ну и разработаны и успешно осуществлены образовательные программы для детей по посещению театра во время школьных каникул. Я разработала также образовательные программы для студентов, создала 2 театральных абонемента кинотеатра «Маски» совместно с 2 театрами нашего города, украинским и театром музыкальной комедии. Но самое главное мое достижение: впервые за всю историю существования Украины был организован международный фестиваль клоунов «Комедиада», который проходил в Одессе с 31 марта по 3 апреля 2011 года. Теперь этот фестиваль станет ежегодным, и в следующем году мы обязательно пригласим клоунов в США и сами, надеюсь, приедем в Америку с гастролями.